Всем привет! Как я обещал, да, сделать ролик. Сделал новую модель по подобию, как чешуйчатая, она так собирается, борт. Ну, много кто это делает. Ну, кто-то нахлёстом делает, а я решил сделать стык все это дело. Обварил. Так, что я вам еще рассказать? Что, давайте покажу поближе. Посмотрим. Данная модель, да, делается без обвязки. Железа нету. То есть вот так они выглядят. По днищу получается ширина 50. Ну и в развале сверху. Сейчас скажу. В развале 71. Да, 71. Поверху 71. Так. Длина. Сейчас длина, рулетку возьму. Бардак. Не обращайте внимания. Все в работе. Не до пустяков. Как говорится. Так, длина. Длина вышла 2,29. 2,29. Высота. Здесь вот высота. Полтинник. А по спереди 67. Да, так вот решил сделать вот такой передок. То есть повыше задрал. Бум-бум-бум. Пропустил веревку. Веревки здесь 10 метров. То есть в случае в лесу может, как говорится, пригодиться. А так это все система, да, крепления груза. То есть привязаться, те же самые ручки, оттащить, взять. То есть такая модель. Так, вот крепление, да, дышло сделал. Вот такое. А тут другие-то производители делают скобы. И с этой стороны гайки торчат, короче. Ну, это все, говорю, будет рвать вещи, гайки-то вот эти. Так, давайте по низу сейчас покажу, что по низу. Вот дышло из 8. Ну, осталось еще рыбу какую-нибудь придумать. Вот так я примастырил. Болты 16. Ну, мне кажется, это все понадежнее будет. Что там, какие-то эти скобы, да. Да, коньки сюда я не встраивал. Так вот, угол отката получается, да. Вот, конечно, вопрос у меня такой, как назад сдавать с таким дышлом. Мне кажется, не получится ничего. Или жестче дышло делать. Ну, это ладно. Или сам буду испытывать, на рыбалку поеду. Или человеку отдам, кто тут приедет у меня забирать их. То есть, как бы... Так, давайте сейчас я переверну, покажу, как все это снизу. Так, ну вот так снизу смотрится, да, при транспортировке дышло вот так закидывать. Все, она тут до упора прижимается. Будет. Как-то вот так, в общем. Вот как я вижу вот эту модель, вот, короче, я сделал по-своему, не как остальные. Ну, то есть сходство все равно есть, принципиальность, как это все делается. Но я немножко по-другому это все дело вижу. Мне так больше нравится. Полозья приваренные. Так что, как-то вот так. Вот такие саночки. Без железа они будут полегче. Вот надо еще проверить, говорю, как они будут на ходу. Остановился мудрый, понял суть суетного. Музычка включилась. Сам по себе живет. Так что вот так как-то. Все, ребята, всем пока. До новых встреч.